Первое, с чего мы начнем, это доклад о новых сервисах, которые появились в Azure с 2016 года. Ну и, наконец-то, настало время представиться. Меня зовут Дмитрий Михайлов, я работаю в Баме примерно три с половиной года, сейчас на позиции Solution директора. Всего больше 15 лет в IT, основной стек .NET и Azure, Хотя еще ряд дополнительных стеков и опытов в работе с Node.js, с Python, фронт разработка, разработкой, бэкэнд разработкой базы данных тоже есть. Мои контакты еще несколько раз появятся на разных слайдах, и можете по нему обращаться, если у вас будут предложения, вопросы последующие. Адженда этого доклада будет о контейнер-сервисах, сервис фабрики, IT Suite, Stream Analytics и Functions. Это те сервисы, которые появились в Public Available за 2016 года. Кто-то пользовался какими-то из этих сервисов уже. Окей. Okay. Кто-то знает их аналоги с других клаудов. Может, кто-то пользовался с Amazon теми же. Хорошо. Я думаю, много будет похоже. У них есть ну, часто аналоги в той функциональности, которую предоставляют те или иные сервисы. Я думаю, можем начать дальше с Azure Container Service. Azure Container Service предоставляет легкий способ запустить контейнеризированный кластер под тремя доступными платформами. Это Docker Swarm, Kubernetes и Data Center OS. Достаточно просто uh, запускается, также поддерживает патч с кластерами и с Поддерживает внутреннюю силу также есть еще Azure Container Repository. Это значительно упрощает uh, самостоятельный сетап и конфигурацию кластеров, если у вас используется контейнеризированное приложение, и вам необходим кластер для того, чтобы уменьшить overhead uh, по менеджменту конфигурации, вот эту вот штуку можно использовать. Linux и Windows сервисы поддерживаются. У вас немного минуты все равно все Linux пока что используются. С Windows и контейнерами сейчас не все так хорошо. Azure, Azure Stack Deployment Support. Это имеется в виду, что есть Azure Stack. Когда у вас Azure Cloud установлен на локальном дата-центре, то там же вы тоже можете использовать Azure Container сервисы как продукт Azure Stack. Вот штука работает примерно следующим образом, если в двух словах, то это код в репозитории, потом любым CI-тулом эта штука собирается, прогоняется CI, все необходимые тесты, сборка и готовое контейнеризированное приложение помещается в доступный Azure Container Registry. Вот. Достаточно удобно, потому что самостоятельно настраивать регистры может быть это сложнее, чем запустить его в клауле. Вот. После того, как приложение доступно в реестре, в контейнер реестре, доступно через сети тулы, такие как Visual Studio Deep Services, а кто после Jenkins, как вы настроите эту штуку, какой сети тул вы используете. А, Такое можно использовать для того, чтобы деплоить эти контейнеры на необходимые платформы, которые, собственно, представляют собой uh, Azure Container Service. Я пробовал его запускать, и все делается достаточно легко, буквально в несколько кликов, не подождать, пока стартанут все сервисы, там установлено количество хедов, нодов, которые, на которых контейнеры запускаются, и все работает так и шоу. Следующее множество, которое уже достаточно давно а, существует и рекламируется Microsoft, это Azure Service Fabric. Я про Azure Service Fabric рассказывал в прошлом году, но тогда он был еще в review. Теперь он доступен в General Availability. И это целая платформа. Платформа для разработки приложений в виде микросервисов. Хотя она достаточно гибкая и позволяет запускать не только написанные приложения с SDK, так называемые guest applications, которые могут быть чем угодно, просто из который запускается и рано с сервис фабрик платформы. Сервис фабрик сам по себе состоит в это кластер, на котором на каждом ноде запускается процесс менеджмента, по сути, сервис фабрик agent, uh, который просто обычным процессом. Он коммуникируется с мастерами, с хедами и координирует количество приложений, скейлабилити системы, сколько инстансов должно быть запущено, и берет на себя всю эту работу. Что позволило сделать достаточно удобную платформу для разработки, когда эти же процессы, прям пять штук этих же процессов, запускаются на локальной деловой машине, и это является полной аналогией продакшн-кластера. И тестирование на этой платформе с полной интеграцией с Visual Studio позволяет достаточно легко äh, разрабатывать, тестировать, писать äh, интеграционные тесты на, на платформу и работать с этим продуктом. Вот. Эм, концепция приложений в Azure Service Fabric состоит из äh, самих приложений Binaries äh, и метаданных, которые есть. Плюс äh, вот, на этом слайде отображена как бы, структура Приложение описано в метаданных, как-то описывается, из чего у вас состоит ваше приложение. Как, как вы знаете, есть такая поговорка, что один микросервис это не микросервис. Они всегда идут пачками, поэтому контроль одного приложения, которое выполняет какую-то бизнес-функцию, всегда состоит из набора сервисов, которые в координации делают какую-то работу. И вот подобно метаданные описывают, что есть какое-то приложение, оно состоит из вот этих сервисов, которые каждый из которых состоит из кода, конфигурации и данных. А сервис Fabric еще предоставляет внутри возможность хранить Reliable Data. У него внутри встроенная имплицируемая база данных, за которой кластер следит для того, чтобы она не потерялась, чтобы она была доступна на всех необходимых нодах, на которых это используется, это дает возможность не подвязываться на какие-то внешние базы данных, когда вам нужно добиться инкапсулированности данных внутри микросервиса, когда каждый сервис сам управляет своими данными и никто другой не коннектится к этим сторожам. Интересная штука, рекомендовал посмотреть. Наверное, еще хотел бы добавить, что в Azure Service Fabric реализован Hector Model, такая модель, которая позволяет строить реалитик applications достаточно проще, чем вручную всю эту штуку описывать. Вот, по модели сделано как Arca, очень похоже, хотя архитектурно немного по-другому. Но перейдем к Azure айти Suite. Про него рассказывать особо много не буду, потому что про него будет отдельный доклад сегодня, в котором расскажет про а, IT и как это работает, покажет, как, как это все выглядит, и вы сможете попробовать, как с этим работать. В двух словах, айти-сьют um, — это надстройка над хабом которая добавляет возможность менеджмента и идентификации девайсов, которые подключены. Если у них есть девайс достаточно большое количество, вот, то менеджмент всю эту штуку становится достаточно тяжело. И, в принципе, необходимо для того, чтобы там лишних данных никто не добавлял и ну, с точки зрения безопасности и валидности тех данных, которые приходят. Вот. Примерно архитектурно вот эта штука выглядит вот так вот. Um, все, что находится с правой стороны этого слайда, это та часть, которая на себя берет IT, слева девайса, и достаточно большое количество протоколов может быть использовано для коннектора и паблишера для самих данных каких Ну, Примерно если по всему миру вот, датчики, которые собирают а, вот, уже температуру, влажность, а, мы затумили всю вот эту информацию, то каждый тачек получает ID-шник, регистрируется и начинает постоянно отправлять эти данные. Вот, для Google Power которые не могут в постоянном соединении отправлять девайсы, можно делать через Gateway. И IoT берет на себя всю заботу о том, чтобы пропустить эти данные и потом сложить в Event Hub. Event -хаб, как внутренняя структура, на которой основан ITCU представляет собой очереди а, с сохраненным туда последовательностью сообщений, которые каждому назначается какой-нибудь CGS и Эти сообщения просто лежат в этой базе, ждут, когда кто-нибудь из желающих вычитает то, что им нужно. Хаба вот, продолжает хранить сообщения, которые к ним приходят, поэтому конкар и менеджмент чтения этих сообщений перекладывается на клиентов, которые учитывают, что облегчает и ускоряет работу хаба, что позволяет ему скейлиться по и принимать огромнейшее количество сообщений. У него, если кто-то знаком с, с, принципом работы Кавки, то это что-то такого же типа, как Кавка, Он вот, работает примерно так же. И как, следующее логичное продолжение а ID с когда есть огромное количество событий, которые происходят, огромное количество ивентов, эти ивенты как-то надо обрабатывать. И для этого в Azure есть такой, ключ, как Azure Stream Analytics, который подключается к разным источникам событий и данных и может по-разному эту штуку обрабатывать, как сохранять, транслировать и делать с этими данными все, что вам необходимо. Вот. Одно из примеров того, что вот если есть какая-нибудь, скажем, архитектура, которая есть в FastStack, которая есть в BatchStack, то Stream Analytics может служить тем инструментом, который раскладывает входящие сообщения на разные, разные стримы обработки В частности, например, в одно и то же событие попадает в механизм, который считает текущую статистику в реальном времени, количеством сообщений за последние полчаса, и какие сообщения приходят, какие-нибудь отображают и так далее. И паче, который собирает все ивенты, группирует их и может отображать и репорты за последний год, за последние два года, или вообще за все время сбора этих ивентов. В общем, вот такая вот. Штука. Также использ, может использоваться для в последующем для различного рода консумеров эм, и построения любых дашбордов. И это подводит нас к следующей новой фичи, которая появилась в Azure, это Azure Functions. Они легко интегрируются с, со стримингом и представляют собой так называемые serverless applications написаны на разных, которые могут быть написаны на разных платформах, США, Python, JS, PHP, не помню, если там Java, или... ну вот, вот эти точно есть. по сути, Serverless Applications это такой же аналог, как Lamp в Амазоне, вот, позволяет вам взять ваш код, и задеплоить его куда-либо, они не париться о а том, будет там сервер какой-то, не будет там сервера, у вас есть просто ваш ход, и он работает. Он работает на настроенных триггерах, он делает то, что ему нужно, и у вас нет головной боли с менеджментом никакой инфраструктуры вокруг этого, вокруг этого приложения. Если у вас есть небольшие а, таски, которые нужно выполнять, то Azure Functions отлично для этого подходит. Вот. Примерно так выглядит процесс депонирования Azure Functions. Когда я еще впервые смотрел на устройства Azure Functions, они были основаны на Web И, По сути, это очень похоже на Web Application, который Microsoft говорит, что они контейнеризированы уже и запускаются как внутренние контейнеры. Только в Web Application у вас есть доступ к SM. -у тот же тул, в котором можно конфигурировать различные аспекты приложения, там, заменять файлы, вообще по сути посмотреть переменное окружение и вот что происходит на самом сервере, на котором по запущен, то с функшинами эта часть недоступна. Все упрощено, просто приплывается код, туда, он там работает, и с ним живете. Вот такая штука для упрощения жизни.